Під час оперативної наради за зверненням від мешканців було піднято питання працівниками телекомпанії СТЕП щодо подальшої долі померлих безпритульних тварин. Однак, відповіді на запитання, яка служба міста має займатись даною проблемою, ми так і не дочекались. Людмила, розкажіть, будь пожалуйста, про ту проблемі з ви звернулися к нам. В субботу я шла на работу утром, и на улице Маяковского, возле лицея, там где хозяйственные ворота у лицея, лежала мертвая собака. Я подошла в сам лицей, и там была техничка, и сказала ей, что вот рядом с территорией лицея есть такая вот проблема, умершее животное. Ну, мне ответили, что за территорией лицея, как бы лицей за это, ну, как бы ответственности не несет и ничего не может сделать. Придя на работу, я постаралась дозвониться в разные организации города, Но была суббота, и ни по одному из телефонов мне никто не ответил. Я звонила и в Бжрео, звонила в ветлечебницу, звонила также в Горисполком, в Чистое место. То есть по, была суббота, и по этим номерам мне никто не ответил. По тем телефонам, по которым, по которым я дозвонилась, в частности милиция, мне посоветовали опять же позвонить либо горисполком, либо БЖРЭО, либо Чистый Милсто. Я по этим телефонам вообще никакого ответа не получилась. Но самое интересное, когда я шла назад с работы, это было в субботу во второй половине дня, собаки не было. Воскресенье, когда я шла на работу, собака опять появилась, но она лежала уже у самых хозяйственных ворот на улице Маяковского возле лицея. Недалеко было два работника лицея, которые сказали, что они стараются решить эту проблему. Но когда я шла с работы в воскресенье, собака была на месте. То есть она никуда не делась, то есть даже работники лицея эту проблему не решили. Собака еще была утром в понедельник, потом уже я дозвонилась по всем телефонам, но когда ее убрали, или во второй половине дня в понедельник, или во вторник утром, я вам не скажу, во вторник утром ее уже точно не было на месте. То есть у нас в городе нет горячей линии на которую бы мог позвонить каждый желтоводец, вот, допустим, с такой проблемой, кто ее должен решать и в какие сроки это было. Потому что собака почти трое суток лежала на жаре. Вы понимаете, что с этой собаки, которая была вот в субботу еще просто худенькая, с нее в понедельник утром был просто дирижабль. Не ней без спецодежды, я думаю, подойти вообще было не вариант. Вот такая у меня проблема. В тех службах, в которые вы дозвонились, все-таки какие ответы вам давали и что рекомендовали сделать? Была ли какая-то реальная помощь? В, горисполком, в горисполкоме в приемной мне сказали звонить секретарю Пжерео. В понедельник я по этому телефону дозвонилась, у меня заявку приняли. Но есть продолжение этой истории в каком плане? Я сегодня во вторник шла на работу. И опять же на улице Маяковского, возле тротуарной дорожки напротив Сюта, это ближе к домам, лежала мертвая кошка. Я позвонила секретарю Бжерео, и мне сказали уже сегодня, что по телефону они такие звонки не принимают, только нужно в письменном виде. И дали мне два других номера телефона, по которым я дозвониться не смогла. Что это были за номера телефона, каких служб или организаций? Я посмотрела по справочнику, это было зеленое хозяйство и замдиректор БЖРЭО. Вот такие вот были два номера телефона. Я утром звонила, я к ним не могла дозвониться. Отже, як ми бачимо з даного сюжету, на зараз існує щонайменше дві проблеми з цього питання, а саме відсутність телефону гарячої лінії, за яким би житель міста міг би звернутися зі своїм проблемним питанням у вихідний день, та відповідальна служба за рішення ситуації у разі смерті безпритульної тварини. Телерадіо компанія Степ продовжить з'ясування даного проблемного питання, і про його результат дивіться незабаром у нашому ефірі. На все добре.